Стоишь у входа в Диснейленд и чувствуешь соленый ветер, что веет с аттракционов. И веришь, что свободен ты, и жизнь лишь началась. И губы жжет, подруги поцелуй, пропитанный слезой. А я ни разу не был в Диснейленде. Да ладно, не заливай. Ни разу не был в Диснейленде. Не довелось. Не вышло. Уже постучались на небеса, проводили себя в последний путь. А ты в Диснейленде-то ни разу не был. Нет. Не был. Не знал, что на небесах никуда без этого. Пойми, на небесах только разговоров, что о Диснейленде, о том, как он бесконечно прекрасен, о тех крутейших аттракционах, которые они видели, о том, как горки, погружаясь под землю, несут тебя навстречу твоим сокровенным мечтам. А ты? Что ты скажешь? Ведь ты же даже в Диснейленде ни разу не был. На небесах тебя крестят лохом. А я еще холодец ни разу не пробовал.